Доброго ранку, Доброго. нашим гостям посміхаються і готові з нами ділитися класною інформацією. Я вже не захоплена і хочемо розповісти про неї всім. Тетяна Дроботя, Костянтин Кір'язів у нашій студії. Привіт, Привет. ну розкривайте карти, про який проект говоримо. <связывая> <связывая> <Я> давно... Так, вызначилась? <связывая> а, э, да, мы рассказываем, пришли сюда, чтобы рассказать о нашем проекте. Мы с мамой. Это такой теплый, классный проект, когда дети, ну, в основном мы фотографируем взрослых детей, которые дарят эту фотосессию своим мамам, фотографируются, и мы еще и преображаем мам, потому что мама это бывает. Во время, когда, вот час ростять иногда забывают забувають сі. Ми їх їм напоминаем, що не о себе, вы тоже ви вы должны ви о себе всім. Вот. Отож, мета показати не тільки що жінка гарна в будь-якому віці при за будь-яких обставин, а яка ще зблизити родини, на е, нагадати про душевність, про родинне тепло. во-первых, а во-вторых, ты знаешь, я думаю, что можно просто рассказать предысторию, как это все родилось, потому что а, Костя мне сбрасывает статью, где очень известная модель сфотографирована со своими мамами, и он говорит, что Таня, ты посмотри, как красиво, и я начинаю думать, что, О, боже, а я со своей мамой фотографировалась последний раз в 2012 году, а сейчас уже в 2016 встречаем, и мне стало как-то так, ну, немножко не по себе, потому что впереди и а, праздники новогодние, и хочется как-то вот побыть и маме время уделить, и а, хочется как то чтобы это запомнилось, и мы решили, что Ой, а давай-ка мы сфотографируемся все вместе. Кости говорит, да, я со своей мамой еще не фотографировался. И вот когда это все начало обрастать идеями, мы, как обычно, уперлись в то, что нечего одеть девочкам, ну, это же понятно, да. То есть, если со мной еще ладно, то с мамой так это действительно вообще проблема. И тут у Кости родилась просто гениальная идея, что Таня, а давай попробуем новые образы. То есть мы договорились с бутиком со стеклянной улиткой, которая нам, собственно, согласились предоставить для фотосессии одежду. И задача вот не просто сфотографироваться, не просто прийти сделать укладку макияж, а сделать какой-то новый образ для себя. И Костя, как стилист, он в этом помогает. То есть, если я, например, ну, в жизни не ношу там прозрачные всякие меховые жилеты или кожаные платья и прочее, ну, как для меня, ну, считается что-то такое ужасное, да, то когда мы пришли в магазин, и Костя говорит, на, просто вот одевай и молчи, ничего, просто не говори и не комментируй. И я потом один смотрю, ой, а классно. Ну, то есть, и когда потом смотришь фотографии, а, то видишь абсолютно новую себя, и мама моя увидела, то есть, да, не себя не в привычных джинсах, а в каком-то другом более а, интересном образе, и это классно, потому что я уже давно не видела свою маму, такой счастливой, мы очень классно провели вечер, а, очень много эмоций, и главное, что есть теплые фотографии. То есть, это и еще так важна. развлекаются, что потом спят очень крепко, это ну, очень да. хорошая на память развлекуха такая. Слушай, это, ну, одразу от мамы с донькой мы через Сыны с доньками ки приходят одразу входят в всю атмосферу, че все таке трохи трохи є затиснуть, трохи есть хвилювання, переживание я помню по себе, когда мы пришли в улитку первые полчаса, конечно, было как-то так не очень по себе, но когда вот это начинается, как в фильмах переодевание, да. когда можно перемерить весь магазин, одеть абсолютно любые я не знаю, даже самые нелепые, кажется наряды. Да, то, есть то что конечно, вообще да, никогда вообще в жизни не придет в голову, чтобы я делала кожаное платье. Я же вообще даже мясо не ем. Какое кожаное платье, костя о чем-то на молоко. Да, ну, во-первых, она была очень классная, и Тане очень подошло такой образ, и причем а потом она выставила фотографию в социальной сети, и многие прокомментировали, что «Ой, тебе так круто, ой, тебе так Короче, классно». Короче, разумела что цей образ так и Да мы даже не хотели выбрать, а просто выставили. Да, да просто да, мы, кстати, по... его по... Просто для эксперимента, момент, да. так? Да, Скажите, а как надыхаетесь на образы? Ось, как выбираете те костюмы, и той макияж, и той образ, в который мая вжитись, ну, и дитина, власне, и мама? Сначала чим надиха людям. Сначала знайоміся э, з мамою і э, все таки з рібенками у знайомих і... <laughs> <laughs> дітей, <Да. смех> а справді так перетворюється ось від дітей. Діти відчувають більше, що вони діти. Ну, Назважать я вот по своим человек. фотографиям увидела, что да, то есть мне недавно, вчера только девушка сказала, что Таня при всей твоей там какой-то бизнес, твоих а, а, возможностях и задатках на фотографии просто такая маленькая девочка Все рядом с мамой. Рядом мама. Это, это, это работает. И по поводу образа, вот Костя мне говорит, что Таня, ты представляешь, моя мама, вот ей уже почти 50 лет, она никогда не красила губы красной помадой и стрелки, никогда не делала. Конечно же, то есть, ну, опять же, так как у нас Новый год, и у нас новый образ, мы сделали это для нее это было очень классно и когда мы ее увидели как это она не носила стрелки никогда да она же родилась этими стрелками потому что это настолько очень классно, классно настолько было, видишь да. сразу эту трансформацию такое ощущение что у женщин просто какой-то такой переключатель раз и все и новая, новая женщина поэтому образ приходит сам по себе уже от того что хочется мне кажется это даже такой стартер потому что даже если один раз вот так вот показать что можно там к примеру поменять себя на один день, на один вечер, как-то себя по-новому ощутить, то женщины начнут э, как-то стремиться меняться там. Но Или, это, по крайней мере, не бояться. Да, не бояться, потому что это будет очень интересно, классно, то есть... Фактически хотите показать жінкам що їм варто бути гарними, щоб вони цього не боялись не соромилися, а до цього якось не це більше звертали увагу не зважаючи на будні, на турботи на будь які проблемы дело в том, что перед новым годом это сделать легче всего потому что мы все хотим новое мы хотим новую одежку новый образ мы хотим внимания родных и близких и мы хотим память то есть для того чтобы вот эти фотографии которые мы делаем чтобы они потом стояли на видном месте чтобы они показывались родственникам отправлялись по электронной почте в открытках то есть это вот больше именно для того, чтобы это было такое семейное. Потому что я, как визажист часто фото... крашу девочек просто, да, на красивые съемки. Мамы с маленькими детьми, да, вот там 2-3 годика. А вот э, такие семейные съемки почему-то у нас в городе редкость. Так да, что мы собиралась. я. И дивно, до речи, так? Чему М -м -м. до этого не догадалась раньше? очень да. сильно стесняется в основном. То есть, опять же, упираются то, что мне нечего одеть. Я не знаю, как фотографироваться, как позировать, что я там буду делать. То есть, эти все барьеры, они, конечно же, есть. И мне до сих пор, да, пишут девочки, что идея классная, пытаюсь уговорить маму, то есть вот с этим, конечно, нужно поработать, но те, кто смелые, те, кто понимают, да, что-то, они, конечно же, ну, рады очень. И в плане проекта мы сразу упростили для наших участниц работу, то есть есть и визажист, и стилист, есть и профессиональный фотограф, ничего искать не Нет, нужно, нужно просто прийти, и парикмахер, да, у нас делают... Классные укладки меняют полностью образ. Мы даже включили еще одну услугу, чтобы, если уж совершенно поменять образ, то мы пострижем и покрасим по-новому. О, это уже совсем кардинально. Кто-то Ци... наважился уже на такое? Ну, нет, пока, пока нет. Но, возможно, появится смелость. До речи, может это стать хорошим подарком на Новый год, правда? Проект да. же продолжится еще как долго? Ну, пока, наверное, мы будем чувствовать, что он ну, действует. То есть такой вот план. Там, пока мы, к примеру, здесь мы пока хотели Мы хотели делать активны. только декабрь. Но сейчас, просто учитывая, что очень много работы, мы понимаем, что мы, скорее всего, будем продлевать его и на январь, просто потому что это хороший вариант, например, подарить на Новый год сертификат, а потом в январе уже без пешки сделать все фотосессии, потому что сейчас, конечно, график такой очень насыщенный Да, оказывается, что Я вот знаю, я думаю, Поглощають. все одно захоплює усіх і все одно не вистачає на все рук і часу, незважаючи на те, що стільки спеціалістів працюють дійсно на образом. Mm -hmm. Фактично нічого насправді не потрібно робити, просто вмовити маму, притягнути її до студії, отримати врешті ці гарні душевні теплі фотографії. Да, Тим більше настроєння зараз новогоднє класне. Як до речі, це можна зробити? Як ще взяти участь в проєкті Ми з мамою, як подарувати, як зробити цей подарунок, що потрібно. Мы предлагаем сейчас ä, приобрести сертификат ä, подарочный, можно подарить его на новый год, может быть у кого-то 31 декабря еще день рождения, почему бы и так нет? Самый гарный, да и провести потом ä, договориться, определиться со временем и провести вместе с мамой эти замечательные моменты. Ну, Либо можно первое, оставить... что надо, допустим, наверное, нам написать в социальной да, сети. В абсолютно мы есть. И Таня Дроботи, Костя Кирьязев. То есть просто сказать, что мы хотим, а дальше это все уже договаривается а абсолютно индивидуально, подбирается под время всех участников. Так что все возможно. Все очень просто. Скажите, ну, проект мы с мамой только стартовали, но не планируете какое-то продолжение? Мы с татом, там, мы с братами, с сестрами, с родными, в какую-то супер суперсемейную фотосессию. быть, есть резон продолжит в таком русле. На самом деле у нас надо спрашивать, что вот, а можно будет, буду я с мамой и сестрой? Это, конечно, да, конечно, можно. И это может быть не просто девочка и мама, это может быть сын и мама. То есть здесь вариантов очень много. Здесь главная задача просто увидеть себя немножко в новом образе и просто получить удовольствие, потому что это классно. Когда вот столько людей над тобой работают, и потом ты смотришь результат, это, это здорово. Потому что я, как визажист, я всегда обычно за площадкой. То есть я, я вижу, как это происходит, но когда ты стоишь центре камеры, это, это прикольно. Это правда, да, потому что когда вот Таню сначала снимали, мне было удобнее подсказать там что-то, а когда уже снимали меня с мамой, мне было уже неудобно, потому что я не вижу со стороны ни мамы, ни себя, я не могу ничего сделать. И уже загубился, так и сам не разумеешь, как тебе поводить, да, да. вроде бы все нормально, вроде бы я не раз это делал, но когда еще и рядом мама, как-то за нее тоже ответственен, поэтому все не то слово. А это на самом деле сблизило вас с мамами? Да, меня очень. Я уже давно не видела маму такой счастливой, и мы провели вместе время классно, и начиная вот даже от переодевания, то есть это, это так давно уже было, чтобы вот так вот пойти, менять образы, это было, это было здорово. А мне, наверное, мама бы на изменения не согласилась с другим бы путем. Поэтому, Только так. Да, потому что как и же по-другому. Мама нет времени, мама занята, мама то, мама все. А тот раз такое предложение, и она, даже, по-моему, она не сомневалась. Хоча фактично такі ніби буденні речі, так от провести час з мамою, сходити з нею по магазинах, а зараз настільки відходить на інший план, настільки на це не вистачає часу, що потрібно це повертати. Дякую за те, що це робите. ну Це круто, справді. Зважаючи на те, скільки людей працює над образами, в скільки часу потрібно провести в студії для того, аби отримати результат. Ну, Ми взагалі, коли розраховуємо час, говоримо, що нам потрібно для підбору образу примерно 1,5 години, А для макияжа нам нужен час, и для укладки нам нужно еще полтора часа, то есть это уже 4 часа а для... ну, и... ну, часов 6, наверное, если делать это все в один день Но мы с Костей сделали лучше, мы оде... отдельно подобрали одежду, да. а потом в другой день, просто вечером мамы после работы уже пришли Мы их накрасили, сделали укладки и поехали в студию То есть для того, чтобы не тратить целый день, это сейчас сложно, можно это разделить на два этапа Який є виходить результат? Скільки отриманих фото, ну емоцій безумовно. Да. А ось скільки фотографій можна собі потім мати на па Фотографи обрабатують uh, п'ять дуже глибокою ретушю, і всі інші фотографії, те, які вибираються, які подобаються, то есть не таким пакетом. То есть как фотографій бы, фотографії достаточно много, п'ять прям самих таких завідно показательних, скажімо так, слухайте, ну ось ви такі захоплені ідеєю, надихнулися тією статтею і ось самим цим заходом. Як вмовляли фотографів і іншу інших людей з команди? Чи вони так само запалились? А це було просто ми з кості договорились між собою. Потом я дзвоню нашим друзям Вові й Ромі. А... Вова, а что ты делаешь в декабре? Вова, у такая идея. Все. Вы сумасшедшая, нет, отстаньте. Нет, вообще, слава богу, как бы уже за это время, что мы вместе работаем, есть просто команда единомышленников, друзей, то же самое с барикмахером. Мы вместе работаем все время, как бы она знает, что я умею, я знаю, что она умеет. То есть, а давай, а давай, все. То есть, здесь на самом деле очень просто. Я же знаешь, что мы сумасшедшие, это не первый наш сквозь проект. Фактично и команда такая так само родина, так? Перефотографувались уже і фотографи, і перукарі, чи, чи ще тільки ви стали першопрохідцями? І поки тільки ми, тому що... Да, я... самих незайнятих таких от вирвали кого тільки можна було, тому що от там у фотографів мами поїжджали да, з городів, ми не встигли просто ще перепофотографувати, пере, але ми обов'язково це зробимо. Не плануєте виїзну фотозйомку? Дуже холодно. Поки в студії комфортніше да, і менше часу да, буде і менше мороки. року. Uh -huh. Отож Тож, ще раз, ми з мамою можна взяти участь не тільки власне з мамою, можна влаштувати собі таку сімейну фотосесію. Тетяна Дроботя Костянтин Крізя в цьому допоможуть. І величезна команда професіоналів так само. І ще раз як долучитись, кому? Ну і навіщо? І ще раз надихніть людей. Всі, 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 хто хоче точні. Порадовать своих родных людей, свою маму, самого близкого человека, этот фотопроект именно для вас. То есть, если вы хотите подарить маме новые эмоции, новый образ и самое важное светлое воспоминание, да, то есть о том, как это все происходит, особенно перед Новым годом, то добро пожаловать на наши фотосессии. Это классно, честно вам скажу. То есть, это не фэшн, это не, не какая-то а, фотосессия для себя любимая. Это фотосессия со своим самым любимым и близким человеком. И это стоит того. И уже выпробована на себе Костю. Что скажешь? Ой, круто вообще на самом деле, очень круто. Мне больше всего порадовало, так как преобразилась мама, потому что я, я был в таком э, шоке, насколько ей классно, насколько она ярко выглядит. И вообще она такая красавица стала. Мне, ну мне самому, как сыну, было очень приятно, потому что видеть, когда твоя мама такая красивая. Радисная еще Это слова. просто неоценимо вообще абсолютно. Потому что вообще, вот если были бы фотки, просто можно было бы прям показать, это было Да, витворит очень... эти атмосферы. Это Это было очень ярко, yeah, потому да. что ну это. Емоції навіть не стільки в самому собі, а от емоції від того, що переживає мама, правда, і що це саме ти можеш їй подарувати. Да, Насправді та робіть якомога тепліші подарунки. Нехай ця зима зігріє абсолютно усіх. Дякуємо вам за те, що завітали, і за фотопроект, і за подальші ваші роботи. Дуже круто. Я в захваті. сподіваємось, захопили так само усіх. А поки що захоплюємо Еврикою інформацією, розповідаємо про усі секрети і таємниці, зокрема про те, як з'явилася новорічна ялинка. И играшка на ней.